Дуже дякую за цю довіру, яку ви нам оказуєте. Ми будемо дуже, дуже раді, якщо ви перейдете на нашу сторону і будете нам допомагати. Допомагати чим ви можете. Та простими вашими запитаннями ви оказуєте вже велику поміч нам. Ваші запитання ставлять нас деякі э, тупик, але э, ми знайдемо вихід з усіх ситуацій. Э, я скажу, що ми будемо старатися роботи для вас, як вже э, говорилось, функція функціональної перейшла в функцію. Э, більш сервисную, да, и мы очень рады, и наш личный состав рады, конкретно мой личный состав, я говорю за него и отвечаю головой за него, за каждого, за каждого я просто могу рассказать и личную жизнь, и как на службы ведет себя, и я очень рада, что у меня такой состав. Они вышли на ночную смену, вы знаете, после присяги, но даже э, отработав 12 часов, они приехали с горящими глазами. Почему? Потому что э, та, то доверие, оказанное людьми, когда люди подходят и благодарят после оказанных определенных действий, да, и даже когда встречают да, и говорят, мы верим в вас, вот эта энергия, которая заряжает нас, поверьте, мы вас не подведем, мы работаем для вас. Спасибо большое за оказанное доверие. Мы стараемся. Действительно, превентивные меры работают. Много патрульных на улицах немножко дисциплинируют граждан, которые хотели бы нарушать закон. И даже когда патрулируя гидропарк в ночное время суток, люди видят, что мы есть, люди подходят, люди начинают меньше пить, улыбаться. Э, да, селфи, <laughs> есть такое дело, но люди начинают воспринимать, обращаться, это очень важно, это нам помогает, мы готовы работать для вас. Э, да, тяжело было, первая смена, начиная, очень тяжело, и приехав в свой район, первые пять минут, наверное, это было только восприятие информации и сразу ее раздача по патрулям. Я очень довольна своими патрульными, которые находятся в моей роте, справились на ура. И были моменты, когда было ножевое ранение, экипаж 410 очень быстро отреагировал, оказали первую помощь, вызвали подмогу, правонарушителя задержали. И ДТП было с потерпевшей, оказали первую помощь, открытый, открытый перелом, травма позвоночника, но все оформили, приехала ГАИ, но наш экипаж взял на себя ответственность, оформил все сам, передал все дела и сок следователю, и я думаю, что справился достаточно достойно. Задержали человека по ориентировке, доставили в райотдел. В райотделе, как неудивительно, точнее удивительно, нас восприняли очень Хорошо. Приятно було общаться з людьми, і я думаю, що так і будемо продовжувати. Дякую за оказанное доверие, будем будемо далі намагатися для вас. Обращайтесь, всегда завжди допоможемо. Міни, ви знаєте, так було важко, звичайно. Перший раз завжди важко, але э, натхнення ми брали у вас, у людей, тому нам було легше і один випадок з цим. Регулюванням перехрестя. Перший раз мій екіпаж не, не виповнив наказ, коли я його відправив на базу відпочивати. Вони сказали ні, ми не поїдемо, доки не виправиться світлофор. І я їх не можу наказувати за це. Звичайно, регулювали. Нічого страшного в цьому немає. Перший раз буває. Головне, що ніхто не постраждав, і що саме цікаве, що. Ми, ми сам, самі його полагодили. В екіпажі виявилася людина, яка є кандидат наук науку з фізика. Вот, Молніносно дзвонилися ко мне, э, сказали, що э, був э, маневр перед э, автомобілем поліції. Екіпаж э, э, встановив э, дану машину, дзвонився мені. вышел из своего автомобиля и как раз подъехали мы. То есть это буквально там в течение двух-трех минут. Мы тоже патрулируем, работаем же с нашим личным составом вместе на улицах. Мы не сидим в штабе, мы не заполняем никакие бумаги. Мы работаем с вами на улицах. Вот. И мной было принято решение о задержании. Да? То есть и было задержано двое лиц, и направленных уже непосредственно в РВД. Была вызвано СОГ для оформления оружия, для досмотра дальнейшего машины. И надеюсь, что эти ребята понесут все-таки наказание, потому что водитель был в алкогольном опьянении. И мне кажется, что еще было наркотическое опьянение, но это все покажет экспертиза уже в дальнейшем. Вот, э, оружие также направили на экспертизу. Вот, и я думаю, что по законодательству уже э, люди одумаются. Молодые люди, хочу обратиться к вам. Те, кто, э, знаете, как э, очень много сейчас э, сил у наших молодых людей. Ну, пожалуйста, направьте их на помощь работы полиции, а не вне. Не на себя, да, на ваше задержание. Я обращаюсь ко всем, ко всем жителям Украины. Пожалуйста, помогайте, сотрудничайте с нами. Вы наши глаза, вы наши уши. Если мы не будем получать от вас посланий, то как мы будем работать? То есть ваша уже непосредственная мотивация в том, чтобы мы помогли вам. Пожалуйста, помогайте нам.